Олег Кустов. Транзитус. Венок сонетов. Читает автор. Бедность воображения обнаружит тот, кто эволюцию личности будет представлять себе всегда в условиях времени и пространства. Николай Гумилев. Есть нечто, передаваемое человека к человеку взглядом, случайным жестом, возникающее где-то между людьми и незримо присутствующее в них. Нечто, что есть в звуках музыки, в поэтических строчках. Но это не сами звуки или слова, лишь то, что стоит за ними. И мы, жрецы и жертвы вековечного смысла, теперь только на короткий миг можем угадать ощущение бесконечности, неведомого, когда-то близкого, но однажды утраченного. Как жизнь по ту сторону бездны, как мысль, обращенная к самой себе. Это ощущение приходит из глубин человека, из самых глубин его природы, потому что человек – это больше душа, чем тело. А для души нет вечности и мгновения, пространства и границ. В ней вымысел переплетен с реальностью, воспоминания живут в настоящем, и будущее кажется различимым сквозь дымку собственных иллюзий. Это нечто единственно не поддается ходу времени. Это какая-то скрытая, непостижимая взаимосвязь вещей. И мы ее чувствуем, когда наши души соприкасаются с чем-то неизмеримо большим, чем мы сами, тем неведомым, великим и высоким, что бесчисленными мирами над нашими головами и в нас самих – космосом. Человек растет. Человек тот же и не тот. Дело не в том, что мужчина уже не пошлет черную розу в бокале любимой женщине, что прекрасные дамы древности, увы, там, где прошлогодний снег. Нет, вещи в сущности своей остались теми же, что сотни и тысячи лет тому назад. Изменяется, изменилось мировосприятие человека. Ныне в жестком ритме обыденной жизни он острее слышит прошлое и настоящее, различает целую Вселенную в том, что считал малым, как атом, и среди катастрофы прозрений современности зачастую не замечает своего нового отношения к вроде бы прежнему порядку вещей. Это так же естественно, как смена времен года. То, что еще недавно казалось фантастическим, входит теперь в нашу жизнь так просто, что не заслуживает даже упоминания. Человек удивлен, ощутив мощь своего разума. Подчас он напуган ею, как бывает напуган этим нечто за мимолетным взглядом. Что это? Космос – Бог? Или Бог – это космос? И перед лицом неизвестных пространств и времен человеку становится необходимым увидеть самого себя, чтобы через свое микро вступить в космическое макро. Не надо вопросов и объяснений. Зачем люди во все времена искали Бога? Если человек жив его присутствием, ему не надо лишних движений, чтобы говорить со всем мирозданием. Своим путем он идет к свету через хаос, через страх, через смерть. Горячим кофе губы обжигали. Как странно, не спешил совсем народ. И стрелки безнадежно отставали, и я был там, где все не тает лед. Чужие люди взгляды избегали, и мне в лицо смеялся прошлый год. Меня так долго нивелировали, но кто найдет, что я теперь не тот? Аэропорт, бессонница скитаний, ночной вокзал моих воспоминаний, убежище гонимых стариков и разговоры о заморских странах, на сумках, рюкзаках и чемоданах, под медленное тиканье часов. Под медленное тиканье часов забвенье наступает осторожно, и многое из прожитых веков становится и близко, и возможно. И память древняя из-под оков
земных страстей, переплетенных сложно, приходит в откровении богов, о бренном, быстротечном и ничтожном, что мучается участью злой, а выстрадав становится золой, и нам уже испробовать едва ли воды живой с колодезного дна у черного лесного колдуна встречали дни, а годы провожали. Встречали дни, а годы провожали. Открытое в самих себе не смело, заветным дневникам своим веряли, и вечность на ресницах хорошела. Как в первый день, когда не сознавали, что это свет и нет ему предела, что мир в его лучах мы увидали, так через душу ощутили тело. А нас учили проявлять терпенье, не принимать поспешные решения, не делать опрометчивых шагов. И по ночам, целуя купол неба, я уходил без соли и без хлеба к далекому созвездию весов. К далекому созвездию весов отправились мои пути дороги. Есть музыка звучания слогов и метр слов, поделенных на строки. И если мне нет жизни без стихов, как вещи все неважны и убоги, и даже безысходность тупиков не стоит беспокойства и тревоги. И кажется, совсем не так давно здесь струны лир натягивал Рембо, а рифмы его мили измеряли. И выпита усталость, как вино столетней крепости, но все равно останусь я один в своей печали. Останусь я один в своей печали, среди высоких дождевых завес. Шальные птицы глухо прокричали, и отозвался им сутулый лес. И растерялся было я вначале, меня водил по кругу хитрый бес, и люди мне обиды не прощали, и я не ведал высоты небес. Но ничего не сказано случайно, и в каждом слове есть частица тайны творения бесчисленных миров. Так день, минувший полон, но не нов, и чередою длинных вечеров в моей судьбе виденье детских снов. В моей судьбе виденье детских снов и городов подлунных очертанья, и я на звезды променять готов мальчишеские дерзкие желания. По мишуре оброненных листов пройдет любовь в весеннем одеянье, и станет вечная красота цветов, и смерть не тронет моего сознанья. Лишь прежние изменятся названья, да к травам тихо спустятся мечтанья, те, что в бумажных облаках витали и радовали радугой меня. Так отчего ж надежды сохраня, я чувствую спиною холод стали. Я чувствую спиною холод стали, расстрелянный, поверженный, немой, и, вырвавшись в заоблачные дали, стихает постепенно голос мой. О, так ли много обо мне вы знали, чтобы карать меня своей рукой? Меня солдаты молча расстреляли за то, что был всегда самим собой. И горек, горек воздух над губами, моими полуночными стихами по рощам молодым среди стволов рассыпалось стремительное эхо. Я не снимаю рыцарских доспехов, внимаю медный зов колоколов. Внимаю медный зов колоколов, могучее размерное биенье,
над ярмаркою праздничных столов, по шумным многолюдным воскресеньям. Но срок настал рогатины колов, и было как кровавое знаменье поверх в испуге поднятых голов крестов церковных страшное паденье. Безвременье спустилось черной тенью, безмолвные рождались поколения, бесславные восславились пророки, и нет огня, чтоб холод одолеть, я вслушиваюсь в траурную медь, в самом себе ищу свои истоки. В самом себе ищу свои истоки, в былых веках своих учителей, и мне дает июньские уроки докучный пух безвестных тополей. Однажды мной написанные строки грустнее слез и смеха веселей, как ни были б сейчас они далеки, не старше этих городских аллей. И я прошу о мелочи простой, не волновать меня пустой мечтой, не трогать мир мой вольный, одинокий. Хочу уйти от боли и от зла, туда, где неизменна суть числа, хоть вижу у других свои пороки. Хоть вижу у других свои пороки, пытаюсь растопить колючий лед, как бы вхожу в хрустальные пороги лесной реки, где неизвестен брод. И мир необъяснимый и высокий, здесь новый мир моих признаний ждет, напиток черный, черный и жестокий, меня легко над безднами ведет. Я пью его, и горький, и горячий, он заставляет оставаться зрячим, и жажды не избыть одним глотком. Я пью его, как строчкам смысла веряю, и истину, быть может, обретаю, быть может, что в сравнении таком. Быть может, что в сравнении таком, в каком бы ни осталось места слову, лишь только полный небом окоем, я покажусь мальчишкой бестолковым. Но если свет еще во мне самом, а первый снег нежданным лег покровом, так что же, если холода кругом и сумерки в обличии багровом? А люди ничего уже не ждут, и годы вырастают из минут уделом одинаковым и скучным, чтоб не сказать пустым, совсем пустым. И не хочу назвать его своим. Я научусь быть добрым и послушным. Я научусь быть добрым и послушным, и разрешу в себе свои сомнения. Один большой горячий шар воздушный, и радости мои, и огорченья. Из сталых вод прозрачных и жемчужных мое расплесканное отражение глядит растерянно и безоружно. Мгновенье, изменение, удивление. Пусть время к сентябрю приводит лето, со мною тоже происходит это, чему усилий никаких не нужно. И мерзнут воды, ледяную просень, измотанную пасмурную осень, прощая и любя великодушно. Прощая и любя великодушно дождливых дуновений кутерьму, мой маленький огонь, осколок южный, бросает блики в белую зиму. Она идет уверенно и вьюжно, и сыпет снег в кипучую сурьму, туда, где многотравье было душным, где хорошо мне было одному.
И чем морозней, чем свежей восходы и ночи остывающего года, тем больше дорожу своим огнем. Когда заговорят мои сонеты, я обниму его теплом и светом, и тех, с кем не был никогда знаком. И тех, с кем не был никогда знаком, и тех, с кем повели меня ветра, я снова узнаю в пути своем и разделяю с ними вечера. Чуть мокрый от дождя аэродром, огней бегущих мимо веера, потерянный и обретенный дом, транзитный рейс из завтра во вчера. Как низко нависают облака, какая-то неясная тоска наплывами, наплывами печали, зал ожидания, где места нет, где, заглянув в полупустой буфет, горячим кофе губы обжигали. Горячим кофе губы обжигали. Под медленное тиканье часов встречали дни, а годы провожали к далекому созвездию весов. Останусь я один в своей печали, в моей судьбе виденья детских снов. Я чувствую спиною холод стали, внимаю медный зов колоколов. В самом себе ищу свои истоки, хоть вижу у других свои пороки. Быть может, что в сравнении таком я научусь быть добрым и послушным, прощая и любя великодушно и тех, с кем не был никогда знаком.